в профессии судэксперта есть приметы свои? Разумеется, есть. Как же без этого мы можем в нашем социуме существовать? Когда я переехала работать в Минск, мне сказала девочка, которая до меня устроилась на работу, она говорит, наконец-то кто-то приехал, сейчас весь этот объем осмотров, он просто упадет на твои плечи. Я так думаю, ну нет, наверное, я в это не поверю. И я хочу сказать, что вот эта история сработала. Как только я переехала, я ждала, когда к нам кто-нибудь еще придет, потому что мои дежурства, они просто были насыщены осмотрами. Но самая главная и распространенная примета, которая, в общем-то, уже передается из поколения в поколение, не дай бог кому-то сказать на дежурстве удачного дежурства или спокойного тебе дежурства. Это, знаете, это можно сразу фоновую музыку включать. Та-да-да-да.